привет! Сегодня я буду показывать все свои карточки, которые у меня есть. Они, кстати, самодельные, а некоторые я просто распечатала. Тут, кстати, есть вот такие вот типа стикеры Blackpink. Вот. Ну, первые карточки я покажу с Розе. Поехали. Так, ну вот все мои карточки с Розе. Я, конечно, понимаю, что их здесь не так уж и много, но это все, что есть. Они, кстати, вот некоторые я просто распечатала, и это просто обыкновенная бумага. А некоторые я приклеила на вот такие вот карточки, типа подделки от Китая, вот. Такие. А еще вот такие у меня тоже самые, я их приклеила, но еще я обмотала их скотчем, чтобы они типа вот так вот блестели, знаете, прикольно. Вот. Вот столько у меня карточек с Розе, сейчас я посчитаю и... Ну и потом будем сравнивать, у кого карточек больше из Blackpink. Сейчас посчитаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 карточек. Вот. Теперь давайте Лису. Так, ну карточек Лисы, знаете, намного больше, потому что их здесь 23 вообще. Вот эти, кстати, которые сверху я недавно распечатала. Вот эти очень даже давно. Вот это, кстати, тоже новое. А вот эти вот маленькие, они все старые. Мне надо будет еще сходить и распечатать. Так, ну ладно, давайте следующую Дженни. Так, вот. Карточек Дженни тоже намного больше, хоть она и не моя беска, но все же ладно. Вот здесь, короче, тоже... Здесь 26 карточек. Ну, такое, знаете... Я многие просто не прикрепила. Так, теперь давайте Джису. Вот столько вот у меня карточек Джису всего. Кстати, она моя биска. И всего карточек Джису у меня 28. А теперь давайте посмотрим, сколько у меня карточек, всех девочек с Blackpink. Вот и все. Всего карточек с Blackpink у меня 9. Вот, сейчас я посчитаю, сколько всего вышло из вот такой вот горки. Вот здесь еще Розе. Все, я посчитала, всего карточек с Blackpink у меня 101 штука. Вот сколько их, это просто капец. Но мне нужно еще. Ну а вот здесь все остатки карточек, это, короче, всякие вот такие штучки, наклейки, типа, потом со Stray Kids и с BTS. Но большая часть тут с Тэхёном. И вот, а кстати, вот такую вот валентинку мне подарила моя подруга, спасибо. Ну а вот эти карточки просто остались, я хочу наклеить туда еще одни карточки, чтобы были они, сейчас покажу, как, например, как вот такие вот. Потому что они типа сзади такие твердые, вот здесь, вот, допустим, Розе.